Службою безпеки України встановлено окремі обставини Сквоєного 17 липня терористичного акту, у результаті якого загинуло близько 300 осіб. Отримані дані дозволяють стверджувати, що літак боїн 777 збито терористами Донецької Народної Республіки із застосуванням зенітно-ракетного комплексу БУК М, який був переправлений з території Росії. 14 липня було вперше отримано інформацію про те, що терористичні угрупування мають у своєму розпорядженні зенітно-ракетний комплекс БУК. -М» здатний вражати повітряні цілі на значній висоті. Однак інформація щодо його перебування на території України свого підтвердження тоді не знайшла. До вашої уваги запис переговорів від двох впливових ватажків терористів. Ну, рад працював самоліт по станиці, промахнувся. Отлично. Это они мстят за самолеты сегодня, но ну, там еще пару дней осталось. У нас, я уже, понимаю. у нас уже есть бук, нахуй, будем да, забивать. Да, я знаю об этом. Вранці 17 липня 2014 року, безпосередньо у день трагедії, контрозвідкою отримано достовірну інформацію про те, що бойовикам ДНР передано у розпорядження принаймні одну одиницю комплексу БУК М з екіпажем, яка була переправлена з Росії через державний кордон у районі міста Суходольська близько першої години ночі. О 9-й годині вказаний комплекс доправлений до міста Донецька у подальшому транспортовано до населеного пункту Первомайське. Да, слушаем блядь, этих алло николаевич да. а куда нам эту красавицу грузить, николаевич эту да да что я привез я уже в Донецке. А, эту да я о чем я думаю да М, которая? Да. да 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 ой, да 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 так, Гуг. так, так. Она на этом, на тягаче? да да она на этом, да этом ее да она будет где-то выгрузить, да спрятать. Она да экипажем? да с экипажем. Не надо ее никуда прятать, она сейчас уйдет туда. Ты а, понял? Ты где вообще сейчас? Ты, ты одну или две привез, скажи мне? Нет, одну, одну, потому что там у них пошла непонятка, они на штрал, не перекинули сюда. Я а, понял. Они и своим ходом пригнали. Смотри, ты ее не этот... Она своим ходом пришла или на трале? Перешла, перешла через полоску. А, а сейчас ты привез ее на трале, да? Да, да, да. Значит, смотри, ты ее никуда не этот самый. Сейчас я скажу, куда ей выдвигаться, она вместе с танками Востока пойдет, ясно, да? Саныч, а куда мне дело в том, что с твоими пойдет еще моя этот букем пойдет, пришел на он, на трале. Куда ее подогнать, чтобы поставить в колонну, а? К этому самому, за мотелем, туда, не доезжая Горностаевской, вот туда. Сразу за мотелем, да? Слушай меня внимательно только. Значит, сейчас за мотелевским кольцом вот библиотекарем созвонишься, будет стоять. Вот ты понял, что, да? Да. Алло. Да, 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 берешь, да, да. берешь туда только из тех, что вернулись, только сколько тебе надо на сопровождение. Раз. Понял, да? да. Остальных ага. оставляешь здесь. Вот да. раз. Свою, туда вы приходишь, там есть рядом первомайская. Посмотри по карте. Я понял. Где-то в том ты... районе располагаешься, вот, вытягиваешь туда своих же, вытягиваешь, я... что у тебя остался. И твоя задача резерв плюс охрана вот этой штучки, которую ты сейчас поведешь. Понял? Я понял. Груза туда же подтянется. Давай, если что, что я там. на связи. Понял? Да-да.